Listen and read Russian. Привет! Мы ценим твое время, поэтому сразу скажем, какие техники нужно использовать, чтобы заставить твой мозг думать на русском языке. Первое. Не переводи слова. Сразу представляй картинку или действие. Второе. Начинай не со сложных тем. Начинай с простых, бытовых вещей. Третье. Не ищи идеальное слово. Просто объясни это другими словами. Четвертое. Занимайся каждый день. Хватит 50 минут в день. Но каждый день. Пятое. Используй готовые фразы. Не строй новое предложение каждый раз. Шестое. Говори мысли вслух. Не только думай их про себя. Седьмое. Слушай запись и сразу повторяй за диктором. И восьмое. Не бойся ошибок. Ошибки помогают учиться быстрее. А теперь давай поговорим об этом подробнее. Всем привет! Добро пожаловать на наш подкаст Listen and Read Russian. Мы делаем полезные выпуски для всех, кто учит русский язык. Привет, друзья! Меня зовут Алекс, а рядом со мной Елена. Мы очень рады, что ты снова с нами. Сегодня у нас важная тема для каждого студента. Мы поговорим о том, как перестать все время переводить мысли. Мы научим мозг думать сразу на русском языке. Тогда твоя речь станет быстрой и уверенной. Это то, о чем меня чаще всего спрашивают зрители. Люди учат грамматику много часов, и они хотят говорить легко, без стресса. Но это не всегда получается. Давай разберем простые шаги для практики. Главная причина ступора — это привычка все время переводить. Человек сначала слышит фразу на русском языке, потом он переводит ее на свой родной язык в голове. После этого он думает, что ответить. И в конце он снова переводит слова обратно. Это долгий процесс, и он забирает много сил и времени. Чтобы разорвать этот круг, мозгу нужна прямая связь с языком. Связывай новые слова сразу с картинками и действиями. Понятно и логично. То есть, когда я слышу слово «яблоко», я должен видеть фрукт? Мне не нужно вспоминать перевод? Это правда сохранит силы и время в разговоре? Именно так. И начинать нужно с самых простых бытовых вещей. Не пытайся сразу говорить о сложной философии. Не начинай с политики или больших идей. Начни с описания своей комнаты или посуды на кухне. Утром ты пьешь чай и думаешь про себя. Например, «Чай горячий, чай вкусный, пора выходить из дома». Такое простое действие быстро создает крепкие связи в голове. Я часто замолкаю, когда забываю нужное слово. Например, забыл слово «чайник», и разговор остановился. Что делать в такой ситуации во время разговора? Никогда не ищи идеальное слово любой ценой. Твоя главная цель — просто передать смысл. Ты не сдаешь строгий экзамен в университете. Забыл слово «чайник», скажи «вещь для горячей воды». Если забыл название предмета, опиши его цвет или форму. Носители языка тоже часто забывают слова. Они просто заменяют их простыми словами. Это очень полезная мысль. Она сразу снимает мое напряжение. Мы часто боимся выглядеть смешными или неидеальными. Но смысл языка именно в простом живом общении. Совершенно верно. Простота дает свободу. Следующий шаг — создай ежедневную привычку коротких мыслей. Хватит всего 50 минут в день. Короткие тренировки каждый день лучше редких долгих занятий. Мозг любит ритм и начинает реагировать быстрее. Посмотри вокруг себя в комнате и назови предметы. Сначала называй вещи, потом простые действия и планы. А если у человека мало слов? Вдруг ему не хватит слов для таких мыслей? Для простых мыслей на языке не нужны сложные слова. Тебе нужны самые частые слова из обычной жизни. Скажу по секрету, достаточно всего 1000 слов, чтобы что-то сказать. И при этом тебя поймут. Это простые слова про еду, время, места и чувства. Используй готовые фразы, чтобы не строить предложение с нуля. Например, «Я обычно делаю это, потому что это удобно». Или фраза «Сегодня вечером я буду читать». Мозг любит такие простые фразы и легко их использует. А полезно ли говорить мысли вслух дома? Я иногда говорю сам с собой, когда готовлю ужин. Но иногда мне кажется, что это выглядит странно. Говорить вслух самому с собой — отличный способ говорить свободнее. Когда ты читаешь молча,
твой рот и язык отдыхают. Но речь — это еще и физический навык. Это похоже на спорт или игру на гитаре. Рту и языку нужна регулярная тренировка. Поэтому читай вслух и говори о своих простых действиях. Еще есть такая техника. Ты слушаешь запись и сразу повторяешь. Ее называют синхронным повтором или повтором за диктором. Насколько сильно это помогает говорить свободнее? Это очень сильный способ научиться говорить бегло. Ты берешь короткую запись носителя языка. Ты включаешь ее и сразу повторяешь слова. Ты копируешь его скорость, паузы и ударения. Сначала это будет сложно, но рот быстро привыкнет. Так ты учишь правильный звук и ритм языка. А как перестать бояться ошибок в разговоре? Этот страх часто мешает людям на уроках. Человек просто молчит и теряет шанс практиковаться. Запомни простое правило. Молчание всегда хуже ошибки. Ошибки — это нормальная часть учебы. Когда ты ошибаешься и замечаешь это, мозг учится лучше. В этот момент ты чувствуешь эмоцию, и это помогает памяти. Если ты ошибся, просто улыбнись, исправь слово и говори дальше. Чем больше ты говоришь, тем меньше становится страх. Мне очень нравится такой мягкий подход к учебе. Многие люди слишком строги к себе с первого дня, а результат приходит именно из маленьких шагов. Полностью согласна. Спешка здесь только вредит. Сделай себе привычку для нового языка каждый день. Например, думай на языке только во время утреннего душа. Или говори про себя во время прогулки в парке. Переведи меню своего телефона на новый язык. Так ты выучишь много полезных слов из жизни. Пиши короткие планы на день на новом языке. А потом читай эти заметки вслух перед выходом. Главное, не жди момента полной готовности. Уверенность приходит только во время самого действия. Если сделать первый шаг сегодня, результат придет очень быстро. А теперь наша постоянная рубрика «Записная книжка». Разберем 3 полезных слова из нашего разговора. Первое слово — привычка. Привычка — это действие, которое человек делает регулярно и почти без мыслей. Например, утренняя зарядка или чтение перед сном. Второе слово из нашей беседы — замечать. Замечать значит обращать внимание на детали вокруг себя. Например, мы замечаем свои ошибки и вовремя их исправляем. И третье слово сегодняшнего урока — техника. Техника — это конкретный способ или прием, который помогает достичь результата. Например, техника повтора за диктором помогает говорить свободнее. В следующем выпуске мы поговорим о жизненных целях. Разберем, как говорить о своих планах на русском языке. Покажем простые фразы для этой темы. Если наш разговор помог вам, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на канал и включите уведомления о новых выпусках. Напишите в комментариях, какие привычки помогают учиться именно вам. Большое спасибо, что провели это время вместе с нами. Желаю вам легкой практики, хороших результатов и отличного настроения. Всем пока, берегите себя и до скорой встречи в эфире. Так, я побежал. Дочку из школы забирать пора.